Вот я вот кручусь, верчусь, в гору подняться не могу. Вот все, пытаюсь. Он и так все изъездил. Все изъездил. Ну хорошо, в лесу красиво. Вот в гору. Горку подъем. Небольшая вроде горка, а блин, что-то буксует. Буксует, скорости нету. Вот так вот. По накату-то пофигу идет. Да и так по снегу-то идет. Просто вот в гору уже еле не может. Уже газу надо дать, а никак. Скорости не хватает подняться. Ну, в лесу красота, хорошо. Классно.